Вы находитесь на территории уникального музея. Уникальность его заключается в том, что это единственное место на всем постсоветском пространстве, сохранившееся от сталинского ГУЛАГа. Причем не отдельно стоящее здание, а полностью с инфраструктурой. Музей начал создаваться в 1994 году, а до этого более 40 лет на этой территории находился действующий лагерь. Лагерь был открыт в 1946 году. И его историю можно разделить на 3 периода. Итак, в 1946 году он был открыт. Населяли его тогда люди, осужденные по так называемым бытовым статьям или указники. Но все течет, все меняется после 1953 года, когда умирает вождь всех времен и народов, товарищ Сталин. Меняется ситуация в стране, меняется ситуация и в лагере. И населяют его, по иронии судьбы, никто иные, как подручные Берии. То есть люди, которые сами творили незаконные репрессии. И, наконец, 13 июля 1972 года в обстановке строжайшей секретности на станцию Чусовская прибыл первый эшелон с первыми сотнями заключенных из лагерей Мордовии, с политическими заключенными. И открылось 2 колонии – Пермь-35 и Пермь-36. А еще через 4 года открылась колония Пермь-37. Таким образом был образован печально знаменитый Пермский треугольник политических лагерей. Итак, вот такова предыстория этого лагеря, где мы сейчас с вами находимся. Последний заключенный из этого лагеря вышел 27 декабря 1987 года. То есть 15 лет этот лагерь был лагерем строгого режима для политических заключенных. Впервые здесь, в Музее истории политических репрессий, я оказался случайно, лет 10 назад. Тогда я сопровождал шотландца, изучавшего русский язык и культуру. Так сложилось, что позже я приезжал сюда снова и снова, вместе с гостями из России и из-за рубежа. И каждый раз я открывал для себя здесь что-то новое. Например, что в 70-е годы в заключении здесь находились люди за несогласие с официальной позицией государства. А в 80-е еще и за хранение литературы, которую каждый сейчас может купить в любом книжном магазине. Лагерь действовал, когда я был школьником, а в то время я и представления не имел о его существовании. Лагерь, ныне музей, находится в 80 километрах от Перми, городе, где я родился и вырос. И так уж вышло, что после нескольких визитов сюда мне захотелось познакомиться с кем-то из тех, кто сидел здесь. Видимо, подобное желание возникает у многих. Поэтому иногда администрация музея приглашает сюда кого-то из бывших политзаключенных. В этот раз им оказался рабочий электротехнического завода из Свердловска, ныне Екатеринбурга. Мы находимся с вами в одном из 4 спальных помещений барака. Вот так выглядело спальное помещение барака лагеря Пермь-36 в первый период его существования. То есть вот когда лагерь был открыт осенью 1946 года, вот выглядел он так. Стояли 4-ярусные нары, так называемые вагонки, 4-местные. Ну вот и все, в принципе, убранство. Ну, впрочем, вы можете получить сведения, так сказать, из первых уст. Сегодня с нами находится бывший узник этого лагеря, правда, 3-го периода существования лагеря. Я думаю, у вас и вопросы возникнут к нему, и вы сами можете спросить, как здесь жилось людям. Хочу представиться, Пестов Виктор Георгиевич, 46-го года рождения, 45 лет,
антисоветская агитация и пропаганда, это статья 70-я, и организационная деятельность, направленная на свержение и подрыв советского строя, это 72-я статья. Разряд особо опасных государственных преступников. И я об этом узнал, когда меня привезли в управление КГБ Свердловской области и дали почитать Уголовный кодекс. А занимались мы, организовали подпольную такую антикоммунистическую организацию, назвали ее «Свободная Россия», вот, куда вошли я, мой брат, Коля Шабуров, Володя Берсенев и Владик Узлов. Владик Узлов студентом был, все остальные работали, ну, кто на заводе, кто на фабрике. Ну вот где-то мы с 68-го года начали работу свою. Ну и поскольку у меня мать работала в КГБ, я, значит, кое-какие сведения так у нее мимоходом выспрашивал. Ну и парням сказал, что я говорю, покупаем копирку и бумагу впрок в нескольких местах, пишущую машинку покупаем с рук, потому что, оказывается, она мне сказала, что они все регистрируются, если ты покупаешь в магазине, и образцы шрифта передаются в управление КГБ. Ну, мы пошли к мастерам, и они нам продали за 40 рублей пишущую машинку Рейнметалл 33-го года выпуска. Еще договорились, что перепаять шрифты, они говорят, без проблем, мы вам перепаяем. Вот. И выпустили мы всего где-то около 5 названий листовок, распространяли их 7 ноября 1969 года, потом еще, значит, на 25 апреля, это на Пасху уже, 70-го года, и последний у нас был выпуск 1 мая 70-го года в Свердловске тогда. Значит, Коля Шабуров поехал в Лиепая, это рядом с Ленинградом. Ну вот он поехал туда, обратился к своему другу, вместе учились в техникуме. Ну тот пошел, написал на него донос. Вот. Ну и потом вот нас привезли в Мордовию, часть срока сидели в Мордовии, потом, ну поскольку оттуда уходила информация на западные радиоголоса, решили как-то такую основную массу перевести в Пермскую область. Вот, и мы с братом попали, значит, вот сюда. Ну вот в этом бараке он низ занял, я верх занял. Потом, в 75-м я освободился, вот с 76-го года по 90 где-то первый год у нас была подпольная организация, были взносы, там, значит, пишущие машинки, фотолаборатории. Мы продолжали заниматься тем же самым, но уже круг, значит, как участников, в основном бывшие политзаключенные были. Вот вы сказали, у вас мама в КГБ была. Так у мамы-то ведь карьера-то сломалась? Да, да. Значит, ее уволили по собственному желанию. Так она после этого, там, не знаю, где-то год, что ли, ее никуда не брали, она не могла никуда устроиться. И устроилась куда-то уборщицей там, значит. А она полковник КГБ. И вот я когда, значит, освободился, ну, мне так было неудобно. Ну, я тогда честно сказал, я говорю, я же виноват, что говорю, вот у тебя так получилось в жизни. Да брось ты, говорит, все прошло. Вот и все, вот по-русски, все прошло. А с отцом никак. Они в разводе были. В общем, когда нас посадили, отец взял развод. Зимой посетителей в музее немного. Но летом, в выходной день, тут может собраться несколько тысяч человек. Это потому, что администрация музея проводит здесь международный гражданский форум. Названием ему послужила пилорама, на которой работали заключенные. Все, что осталось от нее сейчас, это рама и платформа. Как тихо. Очень тихо. Кажется, слышно,
как тлеет догорающий уголь. Теперь это шлак. Кочегар вывез его сюда на тачке и свалил в кучу. Литературовед Михаил Борисович Мейлах работал в этой самой кочегарке, когда был здесь в заключении. И со слов самого Мейлаха, работа эта обладала преимуществом. Она позволяла хоть как-то выпасть из режима. Мы находимся с вами в миниатюре, видя перед собой этот колымский барак. Ну, впрочем, географическая составляющая тут не важна, потому что выглядели они одинаково, не было большого разнообразия в интерьере. Заключенные не умели, вернее, не было термометра у них, они умели определять температуру так. Если за окнами туман, это 40 градусов. Если тяжело дышать, грудь закладывает, это 50 градусов. А если плевок замерзает на лету, это не метафора, это минус 60 градусов. И не всегда при такой температуре заключенных оставляли в бараке, их выводили на общий ракет. Добывали они золото, олово, урановую руду и каменный уголь. Добывали в прямом смысле голыми руками из всех средств производства: лом, кирка, тачка, лопата. Ну и вы понимаете, что при таких условиях жизни, при такой температуре люди долго выдерживать не могли. Средняя продолжительность жизни заключенного на Колыме была 5-6 месяцев. Посмотрите, вся страна у нас в желтых кружочках. Это объекты индустриализации. Первая пятилетка индустриализации. Россия из аграрной должна стать Россией индустриальной. Все замечательно, да, вот он Уралмашзавод, вот он Челябинский тракторный, вот Днепрогэс. Все хорошо, но рядом с каждым кружочком, в каждом квадратике до 200 лагерей. Посмотрите, Магадан. Это от центра 7000 километров по суху и 3000 километров морем. Кто туда поедет добровольно? Никто. А вся Колыма стоит на костях заключенных. Ну, а что касается женщин, это отдельный рассказ, это отдельная история. В 1937 году вышло секретное постановление, предписывающее арестовывать женщин, чьи мужья уже были арестованы. То есть только за то, что она не донесла на мужа, женщину и детей тоже репрессировали. И вот один из самых страшных лагерей женских, это был, конечно, лагерь Алжир. Аббревиатура означала «Акмолинский лагерь жен изменников Родины». Значит, мы говорили с вами о том, что лагеря назывались исправительно-трудовыми, но никого, вы понимаете, они не исправляли, а наш народ с горькой иронией назвал очень мудро эти лагеря истребительно-трудовыми.
Комарова. Дачный поселок на побережье Финского залива. Михаил Борисович Мейлах, ныне профессор Страсбургского университета, приехал сюда сразу после освобождения из лагеря. Здесь, в уединении, он приходил в себя после нескольких лет казарменного быта. Михаил Борисович и сейчас, живя между Страсбургом и Петербургом, всегда приезжает сюда во время зимних и летних каникул. Ну, неловко о себе говорить, но как-то я всегда шел против течения. Знаете, еще школьная моя учительница в начальной школе говорила: все дети как дети, а он мыслети. Что довольно остроумно. Мыслети — это название буквы М по-славянски. У меня имя и фамилия начинаются на М. Ну, конечно, одно то обстоятельство, что я ездил в ссылку Бродского, конечно, это было к Бродскому, конечно, это было известно. Уже этого, наверное, было достаточно. Но непосредственным поводом ко всей этой истории было то, что я годами собирал книги, изданные за границей, русские. Это называлось «Там издат». Значит, все эти книги годами хранились у одной старой дамы. Поразительным образом, уже потом, после ее смерти, выяснилось, что в годы террора она была стукачкой, и в частности была представлена к Ахматовой. Ну, так или иначе, лежали они там и лежали, я ими пользовался, и мои друзья ближайшие, все было хорошо. Вот она заболела раком, и она была одинока, нужно было куда-то это убрать. И я их отдал одному человеку, который стал с ними вести себя очень неосторожно и в конце концов попался. Ну вот, когда его арестовали по этому поводу, то я, будучи еще совершенно наивным в этом отношении, решил для начала уехать в Москву. Надо сказать, что в годы террора как раз это проходило. Люди уезжали в другой город, там уже было другое ГПУ, там уже были другие дела. И, в общем, он мог как-то скрыться. По крайней мере, до того, как снова привлечет внимание. Вот так поступила Лидия Корнеевна Чуковская, когда арестовали ее мужа, и она была совершенно очевидной следующей жертвой, то она просто уехала в Москву. И таких случаев много. Но сейчас это уже не те были времена. И вот потом, когда меня все-таки там арестовали, то из того, что они при мне говорили по телефону, что надо снять посты, надо снять еще что-то, я понял, что они 2 недели за мной охотились по Москве. А я ездил по Москве на машине. Представляете, как они плохо работали. Есть такой миф о том, что в КГБ люди умные, что они вообще замечательно, по крайней мере, работали в своей области, если можно так выразиться. На самом деле они работали так же халтурно, как и все в то время. Просто они пользовались безнаказанностью и могли пользоваться средствами, которые другим были недоступны. И по своей лени они в основном подслушивали телефоны. Это я знал. И я ни разу никому в Москве не позвонил по телефону. Но когда я выехал за город к одной своей приятельнице, вот тут-то они меня по номеру машины, что называется, засекли. Вот знаете, у меня несколько было таких случаев в жизни, когда в какие-то доли секунды, когда ты что-то узнаешь или видишь, понятно, что жизнь полностью сейчас изменится и уже никогда не будет такой, как она была до этого. Вот когда они
показали свои книжечки КГБ, я понял, что все. Все же здесь какой-то особенный климат. Совсем недавно порывистый ветер раскачивал кроны деревьев и кружил хлопчатый снег. Но уже к полудню он куда-то исчез, и стало тихо-тихо. Вот только надолго ли? На свободу Михаил Борисович вышел в результате унизительного помилования, принять которое означало признать свою вину. Но вернуться домой его подстегивала болезнь отца, который умер через полгода после возвращения сына. С Ахматовой Бродский впервые познакомился здесь, в Комарове. Он утверждал, что во многом именно ей обязан своими лучшими человеческими качествами. После смерти Анны Андреевны поэт был вынужден заниматься ее похоронами. Но власти не хотели давать разрешения похоронить ее там, куда люди могли получить свободный доступ. Эта могила Ахматовой довольно странная. Вот эта стена из изборского камня, его привозили из-под Пскова. Крест делали псковские староверы, хотя она не была, конечно, староверкой. И еще к этой стене профиль Модильяне приделан. Вот, а похороны были в 1966 году. Было огромное количество народа. Вообще-то сама могила не здесь, не под крестом, она вот здесь примерно. Потом все это сместилось из-за этого ансамбля, который, собственно, придумал Лев Николаевич Гумилев, ее сын. Ну вот это наш семейный склеп. Мой отец, мама и маленький сын. Почему-то так сложилось, что все элементы памятника восточные. Этот монумент – это копия архитектурной детали соборного храма в Грузии, Светлицховели. Это очень ранний храм. Кажется, 6 или 7 век. А это армянский лев. Сына звали Лев. Вот я тоже нашел такое армянское старинное изображение льва. В кладбищах есть своя поэзия. Особенно их любили в эпоху сентиментализма. У английского поэта Грея есть знаменитое стихотворение «Сельское кладбище». Ну, собственно, кладбище столь же древний, как и человек. И этим пользуется археология. В древности людей хоронили со множеством предметов, которые им понадобятся в загробном мире. Я вообще говорю всегда, что наследников надо хоронить, если у них есть авторские права, вместе с покойным, как хоронили вождя с женой, с конем,
потому что потом от них только неприятности начинаются. В первый день мне было очень смешно, что я в тюрьме. А дальше я стал раздумывать об этом и решил, поскольку это уже случай многомиллионный, может 40-миллионный или 60-миллионный, никто точно не знает, то нечего, собственно, как говорят по-английски, из этого делать big deal. Принцип у меня был один. Никого не называть. Я уже там, со мной они сделают, что хотят в любом случае, а не называть ни одного имени. И вот это я очень твердо соблюдал. Ну, конечно, я и поиздевался над ними немало. Для развлечения. Просто чувство юмора меня не оставляло. Забавно, что потом, когда я знакомился с делом, а это процедура, предусмотренная законом, потом я должен был прочитать все дело, а дело было в 6 томах. Великое дело о хранении и распространении Солженицына и Мандельштама. И вот в этот первый период, когда они еще надеялись сварить со мной какую-то кашу, я потребовал, чтобы мне дали в камеру рукопись моей книги, которую они взяли при обыске. А при обыске они особенно не разбирались, видимо, и мели все, что попало. И вот там оказалась рукопись уже подготовленной книги, потом она была издана уже в 90-е годы. Это мой перевод жизнеописаний трубадуров литературных памятников. Выглядела она очень почтенно. Там уже стоял штамп «Утверждено в печати» и все, что требуется. Поэтому они как-то ее это проглотили, и в целях налаживания контактов ее мне дали в камеру, и я целый месяц с ней возился. А потом, когда отношения испортились, то они сказали, что вот ее заберут. Куда ее девать? Все-таки меня спрашивали. Я сказал, отдать моему соавтору, покойной Надежде Януарьевне Рыковой, с которой мы вместе работали над частью книги. Ну, она член Союза писателей, тоже человек уважаемый, хотя и сидела в свое время. И они на это согласились. Вот в этот последний день я решил, ну как же можно книгу выпустить, вот так сказать, голенькой. И я сделал следующее. Я написал письмо по латыни, на латинском языке. Я обставил это вот такими записями, что вот, мол, у меня нет латинского словаря, поэтому этот текст я перевести не смог. Переведите его, пожалуйста, сами. И это они проглотили. И вот своими руками выпустили письмо на волю. А хуже этого для них просто ничего нет. Это называется утечка информации. Какой информации? Это вся информация выеденного яйца не стоит. А там я писал, что там была фраза, на которой они как дети обиделись, что разговаривать с ними все равно, что учить крокодилов вегетарианству. Они говорят, что мы крокодилы? Очень комично. Конечно, крокодилы. Так что я им говорил, хорошая у вас власть, если ее могут подорвать несколько книжек каких-то. Таким образом, вот у них получился такой жуткий прокол, что они своими руками на волю отдали письмо. И как я слышал, у начальника этого следственного отдела, кажется, был инфаркт по этому поводу. В школу меня отдали сразу во 2 класс, потому что я уже умел читать и писать, и даже знал английский.
которому меня учили с 3 лет. И вот из этой оранжерейной домашней обстановки в профессорской семье я попал в сумасшедший дом. В первый же день я пошел к школьному врачу. Мне казалось, что одной какой-нибудь болезни будет мало, и я ей сказал: «Пустите меня домой, у меня болит живот и горло». Вот, и дальше начались мучения. В какой-то момент всем было приказано принести какой-нибудь металлолом. Ну вот я посмотрел вокруг, идя из школы, что-то как-то его не наблюдается нигде. И пошел гулять на Марсово поле, где мы жили. И сейчас я там живу. И на братских могилах жертвам революции, хотя вроде бы жертвы совсем не они, вижу какие-то ржавые венки, совершенно никуда не годные. Припорошенные снегом, зима была. Вот я решил, нашел я металлолом, как хорошо. Взял я эти венки и потащил в школу. Скандал был ужасный. Дальше еще хуже. Значит, вероятно, через год после смерти Сталина к нам приехала эскадра английских военных кораблей и встала на Неве. Все ходили смотреть, а нас строго предупредили, что ни в коем случае не общаться с английскими моряками, которые сходили с кораблей, гуляли по городу. И вот вечером, темным вечером, я возвращаюсь по Дворцовой площади из школы и, конечно, нарываюсь на группу английских моряков. Соблазн был огромный, потому что я уже свободно говорил по-английски. И, само собой, как-то это произошло, что мы заговорили. Они, конечно, очень удивились, что маленький мальчик с ними беседует по-английски. И, хуже того, позвали меня на корабль. Ну, как можно удержаться от этого мальчику? Их ждала лодка около Эрмитажа. И они меня повезли на корабль, показали корабль. Мы говорили о Шекспире, которого я уже читал в пересказах Чарльза и Мэри Лэм. Напоили чаем английским и отвезли обратно на берег. Только они отплыли, как меня уже несколько дядей ожидали и подхватили под руки и повели в милицию, куда вызвали отца. Вот вам второй страшный скандал. Вот так дальше и поехало. Плохи дела. Я был, конечно, обречен сесть в тюрьму. Поскольку этот процесс я все-таки не молчал, как Лёва Тимофеев, а старался с ними играть. И, в общем, все-таки им удалось что-то накопать от свидетелей. Потому что несчастье было в том, что меня арестовали с записной книжкой. Это был для них лакомый кусок, потому что целый год можно было терзать людей. Большинство свидетелей говорили, что они ничего не знают, а кое-кто все-таки что-то назвал, что я им что-то давал читать, то, что им было, собственно, и нужно. В общем, какое-то количество показаний набралось. Значит, в то время было 2 статьи: антисоветская агитация и пропаганда. Одна 170-я, это просто антисоветская агитация и пропаганда. За нее давали 3 года обычных лагерей, обычного режима. А еще была статья 70-я, антисоветская агитация и пропаганда с целью подрыва советской власти. Как определить, вот, кто с целью, кто не с целью, это уж я не знаю. Мне, в общем, пришили с целью. Короче говоря, статья эта наказывалась до 7 лет лагерей и 5 лет ссылки потом. Что мне и дали, 7 и 5. Но когда я увидел в зале суда телевидение, то тут я вообще рассердился.
и отказался от любых своих показаний, хоть там никаких особенных не было, и заявил, что я себя виновным не признаю, и что пусть они катятся подальше со своими подрывами, хранениями, распространениями. И дальше уже, собственно, прокурор с судом, они делали уже, что хотели, просто чтобы формально провести процесс. И за это меня и наказали по полной мере. Ну и, конечно, за поведение на следствии. И за письмо, и за шутки, и за все. Там были тяжелые моменты, была болезнь, от которой я чуть не умер. И я спросил врача, выберусь ли я из нее, то он сказал 50-50. И я понимал, что если, так сказать, я отдамся этому течению болезни, у меня уже был порез кишечника и полная остановка всех функций. И я понял, что если отдаться этой болезни, то можно, так сказать, спокойно соскользнуть в смерть. И мне даже этого хотелось, я должен сказать, потому что тогда считалось, что не считалось, а тогда казалось, и тогда так и было, что, в общем, оттуда уже не выйти. Мне прокурор... Но поскольку я не признал себя виновным, то я был пожизненно виновен с точки зрения советской. И прокурор мне сказала, ни Ленинграда, ни ваших родителей вы больше не увидите. Ну, обычно в таких случаях кончился один срок, наматывают другой за какую-нибудь ерунду. Так или иначе, в общем, как у Введенского в «Елке», у Ивановых мальчик говорит, до чего же умереть хочется. Но мне было жалко как раз моих близких, родителей, прежде всего, и я начал бороться за жизнь, и вот как-то выкарабкался. Для родителей, конечно, это было, я думаю, более тяжелым испытанием, чем для меня. Вообще там не очень весело, так сказать, живется. Но были какие-то чудные моменты, когда, например, я работал в кочегарке и в разные смены. Большое преимущество, как-то выпадаешь несколько из режима, хотя работа крайне тяжелая. И вот когда уже все сделано, привезен, разбит сначала ломом уголь, потом привезен в тачке, закинут в печь, потом печь вычищена, и тачка с этим дымящимся тебе в нос шлаком вывозится. Вот когда все это сделано, и ты выходишь в эту уральскую ночь и смотришь на звезды величиной в кулак, вот это, так сказать, подлинное счастье. Словно дым над притушенным пламенем расползается весть, и уже это слово срастается с именем в обвинительном падеже. Поначалу нечленораздельные, словно из полунебытия вавилонского хаоса дальнего отплыла звуковая ладья. Щелевые, глухие, шипящие, сочетаясь в один звукоряд, расцветают шумящую рощу, чтобы цвел фонетический сад в переулках, на лестницах, в комнатах, по углам коммунальных квартир, чтоб крадучие радиоволны ледяной распахали эфир, чтоб безличной конструкцией полнился сиплый воздух обеих столиц, чтобы пляской поганую пенился трясовиц, огневиц, плясовиц, чтоб воздушного князя владения в немеченной зыбелись тьме, чтоб Кощеево царство веления отозвалось в аду и в тюрьме. Приближается звук, в сводах камеры заблудился потерянный звук, белой бабочкой взвился и замер, не коснулся протянутых рук.
Кама. Река могучая и полноводная. Здесь, на одном из ее заливных берегов, в 100 километрах от Перми, расположена база отдыха Першина. Приехал я сюда, чтобы познакомиться и провести несколько майских дней вместе с биофизиком и правозащитником Сергеем Адамовичем Ковалевым. Наша активность, протестная активность, она возникала, если хотите, от стыда. Ну, вот стыдно жить при таких-то условиях. Стыдно приходить и писать социалистические обязательства по требованию. Ты знаешь, что это такое? Что это вообще совершенно пустая, недостойная бумажка, которую никто не будет читать, и ты забудешь через 3 минуты после того, как ты написал. А ты произносишь пышные слова, что мы будем работать еще лучше, там, и вот ожидаем там. Ничего мы не ожидаем. Мы ожидаем, чтобы от нас отвязались. На тебе эту бумагу, сунь ее в задницу, ну, в шкаф свой положи и отвяжись ты от меня. Вот стыд толкал на эти протесты, и этот стыд обострялся еще тем, что ты-то ведь заступаешься, пытаешься заступиться за человека, который сидит, черт возьми. Его ж не просто так поругали. Его же не заставили написать социалистическое обязательство, как тебя, а его в тюрьму посадили. Ему там плохо. Вот если кто-то говорит, что это были люди, и есть такие тенденции говорить, это были люди, которые думали о своей стране, и они боролись за то, чтобы вот в этой стране там, так народу стало жить легче. Все это вранье. Я вам точно скажу. И я, и не только я. Мы даже и не задумывались. Я действовал исключительно из эгоистических побуждений. Я хотел обрести моральное право на самоуважение. Черт возьми. Ну, а вообще-то я занимаюсь своей наукой и буду ей заниматься. Ну, я думаю, что меня... вряд ли меня так вот за уж какой-то протест там возьмут, да и посадят. Через очень короткое время я отчетливо понимаю, что меня посадят. И дальше возникает вот какой вопрос. Ты хочешь права на самоуважение. Ну, так за это, ребята, надо платить. Вот оказалось довольно немало людей, относительно немало людей, готовых заплатить за это право тюремным сроком. Вот, собственно, и все. Что мне хочется еще раз подчеркнуть, это было зарождение политического идеализма. Жить надо не по правилам, жить надо по совести. И это и есть главная мировая проблема. Ну, вот об этом долгий разговор, и он впереди. Сейчас пойду я достану пиво. О, теперь точно. Частенько сталкивается. Опа. Ух ты. Серьезные парни. А он был вот здесь справа, около нас ходил прямо рядом. Да. А потом пришел туда, это молодой, видимо. Да. Нет, вот эти два. Боятся, что они слабоватые, видимо, боятся. Да. Но я вот курил
Где он? Вон. Ох, только встало солнышко. А смотрите, хорош. Ох, хорош. И щенят черный. Брови. Жалко красавца. У Сергея Адамыча, страстного охотника с юношеских лет, в запасе всегда найдется несколько баек или небылиц. Поэтому я попросил рассказать его первое, что придет ему в голову. Ну, я не буду уже предисловий никаких говорить про то, что это был индийский писатель, и что я не знаю, как его зовут, и что он написал хороший роман, а в этом романе была такая притча. А притча состояла в том, что один индийский царь путешествовал со своей свитой, и вот ему приготовили для его царского отдыха шатер, и он чуть было не лег спать там или что, как вдруг в шатер влетел голубь, а вслед за голубем сокол. И голубь там забился в какой-то угол, а царь простер свои царские длани и преградил дорогу соколу. И сокол сел там куда-то тоже, в шатре в этом. И вдруг обратился к нему с человеческой речью, что, дескать, почему ты мешаешь мне охотиться? А потому, сказал царь, что я не хочу гибели невинного создания. Ну и сокол ему сказал, что так устроила природа. Ты же понимаешь, что я не могу там питаться никакой травой или там зернами. И чем я больше виноват, чем этот несчастный голубь? Да, но ты его убьешь, и я хочу там предотвратить это жестокое убийство, говорит царь. А ты, следовательно, хочешь, чтобы мои птенцы умерли с голоду, говорит сокол. Ну, ты можешь охотиться в другом месте, сказал царь. Так вот, ты хочешь спасти этого несчастного голубя за счет моих бедных птенцов. Пожалуйста, накорми своим мясом. Ну вот, короче говоря, сажают на одну чашу весов этого голубя. Ну, говорит сокол, ты дай своего мяса столько, сколько весит эта птица. Хорошо, сказал царь. Он отрезал большой кусок мяса от ноги, бросил на весы, но стрелка весов даже не шелохнулась. Голубь был гораздо тяжелее этого мяса. И царь, истекая кровью, режет кусок за куском. И все никак. Царская челядь уже вообще в панике. Они уже обращаются к соколу и говорят ему, что ты делаешь, глупая птица? А сокол говорит, вы что же, хотите помешать вашему царю быть честным человеком? И, в общем, события развиваются так опасно, как вдруг, наконец, весы уравновесились, и тогда сокол превратился в бога и похвалил царя очень сильно, сказал, что ты достойный человек, и ты вот совершил доброе дело собственными силами, не как-нибудь там иначе, не за чужой счет. Я был арестован 27 декабря 1974 года. Вот 27 декабря, да, 27 точно, ну, в день могу ошибиться. Я был взят на этап с вещами, меня отвезли на вокзал,
значит, подвели к дверям Столыпина, и лейтенант, который меня вел, ну, там, с сопровождением каких-то, сказал: так, это в тройник. Тройник – это маленькая камера, рассчитанная на 3 человек. И я действительно ехал один в 3 тройниках. Сначала мы ехали через... Как это могло получиться? По-моему, меня везли сперва через Нижний, потом через Ярославль. Я не понимаю, что это за маршрут был, казалось бы. Ну, в общем, неважно. Ну, когда проезжаешь там разные города, ну, вот Киров проехали, ну, куда тебя везут? Ну, в Пермь, понятно, а куда еще? Понимаете, вот мое поколение, тогда, когда мы становились граждански активными, ну, это 60-е, 80-е годы. Если угодно, это прямо связано с хрущевской оттепелью. Тогда в некотором смысле общество проснулось, потому что после доклада Хрущева на 20-м съезде, оказывается, можно было сказать резкие критические слова о власти. Вот это вдруг стало видно именно в это время, когда, так сказать, прозвучала критика Сталина. Это был потрясающий урок. И тогда вот мы, такие как я, ловили сведения извне, из-за железного занавеса, жадно интересовались тем, а как в мире живут, что в мире происходит. И тогда наступила пора очередного такого добросовестного заблуждения. Мы живем черт знает где. Все у нас не по-людски. Вот, посмотрите, вот как живет остальной мир. Все дело в реальполитик. Мы этого не очень замечали. Вот мы полагали, что на Западе жизнь строится в соответствии с тем, что называют универсальные ценности. Это не реальполитик. Это политика ценностей, а не интересов. Только потом выяснилось, что более-менее все живут одинаково. Но что этот идеальный мир, он существует только в идеале. Он нигде реально не существует. Это сейчас нам стало все понятно. А тогда-то мы, как дурачки, считали, вот, мы за благородные идеалы, которые ведь вот же есть же Запад, вот же он, вот рядом, вот там-то они торжествуют. Конечно, нельзя сравнить ту действующую политику, которую проводят западные страны, ну, с тем безобразием, которое происходит у нас. Но, тем не менее, это, я бы сказал, это вещи одной природы. Поэтому, когда мы теперь возмущаемся тем, что вокруг нас, мы должны не забывать, что это кризис, этот моральный, исторический, правовой кризис глобальный, он сотрясает весь мир, и мы на самом деле вслед за Андреем Дмитриевичем Сахаровым должны думать о мировой политике, а вовсе не только российской. В день моего отъезда постоянно шел дождь. Было холодно, и казалось, эта сырость будет тянуться вечно. Но за разговорами время пробежало незаметно, оставив массу незаданных вопросов. Поэтому мы решили встретиться снова, но уже на форуме «Пилорама». Июль. Жарко.
Здорово печет солнце, едва выглядывая из-за туч. Организаторы спешно завершают приготовление к открытию форума, который состоится уже завтра, в субботу. Но большинство гостей приедет сегодня, в пятницу вечером, и разместится в палаточном лагере, разбитом в поле напротив музея. Утро. Лагерь неохотно просыпается после дождливой ночи. Задумывая пилораму, организаторы планировали проводить ее в последние выходные июля. По статистике, именно в этот период погода бывает наиболее сухой и теплой. Но за несколько лет проведения форума сухо было только однажды. Притом стояла сильная жара. Все остальное время шел дождь, и было довольно холодно. К счастью, капризы погоды гостей пилорамы не пугают. И несмотря на ненастье, примерно еще треть прибудет к полудню на церемонию открытия. Дорогие друзья, ну вот мы снова собрались на пилораме. Пилорама в этом году проходит 8-й раз. Родилась она в 2005 году из юбилея музея как форум гражданской песни, но уже с 2007 года стала гражданским форумом. И собирает большое количество людей. Вот наша пилорама – это достаточно точный слепок нашего общества. За рекой Бояркой вы сюда ехали, вы видели, самая высокая палатка, самые высокие флаги. Это коммунисты, это суть времени, да. Вот они здесь либералы, самые разные люди. Среди нас сейчас находятся бывшие политзаключенные этого лагеря. Виктор Пестов, наш сосед из Екатеринбурга. Михаил Мейлах, Михаил Борисович. Ну вот, как бы трудно было даже определить, каким образом он оказался в этом лагере. Он не был активным диссидентом, но он сумел устроить свою жизнь так при советской власти, что жил независимо от нее и занимался своим любимым делом. А попутно собрал огромную библиотеку самиздата, за что его эта власть и упекла все-таки. Сергей Ковалев. Сергей Адамович бывает у нас, естественно, ежегодно. Нет нужды его представлять. Вот мало кто знает, что в конце 180-х годах в заключении одновременно были 3 члена семьи Ковалевых. Сергей Адамович отбыл заключение в этом лагере и отправлен был в ссылку на Колыму. Иван Ковалев сидел в лагере Пермь-36, а жена Ивана, Таня Осипова, в Мордонской женской политзоне. Ну и политзаключенные, которые отбывали наказание в других лагерях. Вячеслав Бахмин и Арсений Рогинский. Ну, я не буду называть зарубежных участников. Вот те люди, те гости, которых вы будете видеть, слышать, с которыми вы будете общаться. Пилорама открыта, друзья. Спасибо. На пилораме мгновенно погружаешься в череду событий. Выставки, концерты, спектакли, кинопоказы. Одной из главных задач для организаторов форума является просвещение общества. Кажется, здесь одинаково комфортно и политику, и художнику.
Также на форуме проводятся дискуссии на серьезные темы. Например, как это. 20 лет после СССР. Потери и приобретения. И я хочу предоставить слово человеку, которого, мне кажется, во-первых, длинно представлять, а во-вторых, здесь, по-моему, и не нужно. Это Сергей Адамович Ковалев. Я утверждаю, что развал Советского Союза был неизбежен, исторически неизбежен. А теперь, что же произошло в нашей стране? Мы и подумать не могли бы о разговоре этого рода. Просто я не знаю, какой процент оказался бы в зоне, а какой в стукачах. Но точно вам скажу, что всей вот этой аудитории сильно не поздоровилось бы. А уж Шмырову-то, ну, просто и сказать страшно. Вот. Но знаете, новая власть научилась искусству имитации гораздо более развитому, нежели в Советском Союзе. Ну и, пожалуйста, ну собралось, сколько тут человек? Ну 100, да? Ну собралось 100 человек. Ну пусть поговорят, ну пусть поспорят между собой. Пусть, значит, спустят пар, пусть выступят вот эти молодые люди в патриотических футболках, ну и поругаются со стариками. Ну и все, кому это страшно? Власти это страшно? Нет. Как написал Мандельштам, мы живем под собой и не чуя страны. Наши речи за 10 шагов не слышны. И сплошь и рядом встречаешь молодого человека, у которого на яркой футболке написано СССР, и еще что-нибудь такое написано, и он страстный почитатель Сталина, он его не видел и не слышал, этого Сталина. И СССР он не видел и не слышал. Родился после СССР. Спасибо, Сергей Адамович. Значит, все вопросы потом будете мне задавать. Сколько времени? Вы не поняли? Я спрашиваю. Прошу. А я вам сказал, что я вам буду отвечать после того, как выступит Михаил Борисович Шмеров. Прошу. Распад Советского Союза. Ну, конечно, он был неизбежен. То, что Советский Союз унаследовал худшие стороны империи, это тоже совершенно очевидно. Средневековое сознание, что было унаследовано с древних времен и сохранялось в царской, а потом в Советской империи, конечно, в очень большой мере остается и в нашем с вами обществе. Вот приведу один случай из моего тюремного опыта, когда я был еще в следственном изоляторе, и нам давалась одна только газета «Правда». И вот в один день окошко открывается, дают газету «Правда» со словами: «Если будете радоваться, пойдете в карцер». Чему же нельзя было радоваться? Оказывается, смерти самого ничтожного из всех правителей, а именно Черненко. Спасибо. Спасибо, Михаил Борисович. Вот сейчас сядьте, молодой человек, сядьте, не волнуйтесь. Те, значит, господа и дамы в красном, кто сейчас от нетерпения дремлет на плечах друг у друга, от желания высказаться, и люди других цветов, одежд и убеждений смогут высказаться. Вот я когда-то вахтовал. Подождите, вы уже задавали вопрос, сейчас начал говорить один по очереди. Давайте, молодой человек. У меня вопрос по существу дискуссии. Она называется «20 лет после СССР. Потери и приобретения». Вы, насколько я понимаю, диссиденты были при Советском Союзе, да? И исходя из ваших слов, я ни одного приобретения после развала СССР не услышал. То есть вы говорили только о потерях. Приобретение слишком очевидно. Например? Да многое было названо. Это свобода, прежде всего. Свобода. Свобода очень многого. Свобода передвижения. Раньше фактически никто не мог ездить за границу.
Даже при том, что осталась регистрация, но такой жесткой прописки, кроме, по-моему, Москвы, уже теперь нет. Свобода предпринимательства, да миллион свобод, которые раньше и не снились. Давайте по очереди. Все-таки вы задавали, Вот дама, прошу вас, вы спрашивали. Я по роду своей деятельности 20 лет работаю с сознанием людей, вот самых разных. И у меня сложилось впечатление, что вот, то есть они как считали, что при СССР было лучше, так и считают. Как хотели, чтобы СССР был, так и хотят. Как работали, как во время СССР, так и продолжают работать. Но получается это парадокс, что если демократически отнестись к этому, то надо СССР-то, получается, вновь, что ли, создать, но если народ хочет. Да, найдется сейчас довольно большое число людей, я не знаю, как это в процентном отношении, может быть, даже и половина, которые хотели бы вернуться в тот исторический период. Ну, да, такая новая ошибка нашего многострадального народа возможно. Я не знаю, вы будете ей радоваться? Мне, например, стало бы грустно. К тем, кто говорит, народ вот хочет советских порядков. Ну, извините меня, демократия – это не власть большинства, прежде всего. Демократия – это права меньшинств. Вы врете. Слушайте, если вы будете говорить таким тоном и в таких выражениях, то, боюсь, вам плохо будет. О, истинный либерал. Для начала вышвырнут вас отсюда. Понятно, да? Так вот, понимаете? Вы 3 года назад на меня напали, когда я с вами разговаривал. Группой. Да уж я напал. Давайте встанем рядом и посмотрим, кто из нас мог бы на другого напасть. Вы всей толпой напали на одного. Вы имеете право на вашу позицию, вашу точку зрения. Я на это право не покушаюсь. Ну и вы извольте на мое право тоже не покушаться. На вашей совести гибель Демократия. многих солдат. Слушай, заткнись давай, а то сейчас вылетишь отсюда. Я не хочу сидеть, пусть они выйдут. Попросим их выйти. Сам выйди. Выйди сам давай. Иди выйди. Вот, давайте я все-таки... Девушка, так я вам отвечаю. Пожалуйста, тишина. Ребята, значит, эти ребята в красных майках, они же приходят специально сорвать там что-то, это самое. Давайте попробуем сейчас продолжить, да? Вот девушка там уже, по-моему, рука у нее отсохла, задавая вопрос. После полудня я отправился в палаточный лагерь, чтобы разыскать активистов в красных футболках. Я попросил их представиться и рассказать подробнее, зачем они приехали на пилораму. Меня зовут Андреянов Сергей, я первый секретарь Пермского краевого комитета Ленинского коммунистического союза молодежи. Цель визита, пилорама озвучена организаторами как территория свободы, территория, где люди приезжают и могут дискутировать, выражать свое мнение. Мы приехали со своей позицией насчет нашей истории, насчет нашей современности, участвуем в дискуссиях. Конечно, сейчас изменилось несколько ситуаций. Если в прошлые разы мы сюда приезжали как противники, то в этот раз уже есть точки соприкосновения. Я так понимаю, у вас в определенной степени некие конкуренты появились? Конкуренты вы имеете в виду второй лагерь с красными флагами? Но он появился еще в прошлом году.
сейчас, видите, когда Путин хотел остаться у власти, широко разрекламировали, что все, кто против, это западные шпионы. Ну и для борьбы с западными шпионами создали организацию «Суть времени», вот, которая паразитирует на советской символике. Ну, то есть вы хотите сказать, что у вас пока не найдено общих точек соприкосновения? Какие точки? Они откровенно враждебная организация. По отношению... Они за Путина. То есть, многие их активисты скажут, что они против Путина, да, но они играют на его стороне. Они показывают нашим гражданам, что якобы все противники это именно шпионы, оранжисты и прочее. То есть они защищают Путина в итоге, пусть не напрямую. Поэтому они враги. Надо просто людям объяснять, что это за организация и что она преследует. Есть много людей, которые вот противники существующей власти, но они хорошо относятся к советскому прошлому. И вот этих людей они у нас выбили. По идее, если бы мы были вместе, мы были бы сильнее. Ну вот они выбили вот этими россказнями про иностранных шпионов. Скажите, почему вы настаиваете на вот этих двух личностях, Ленин и Сталин? Ну давайте возьмем Сталина. Почему вы используете это имя и символику? И Ленин, и Сталин – создатели страны СССР. Вот. Без этой страны, без тех реформ, что они провели, Вторую мировую войну Россия бы не пережила точно. Вот. Учитывайте, что страна была аграрная, и провести индустриализацию, сделать рывок мы могли вот только таким тяжелым трудом, какой вот достался этим двум лидерам. Вот. Поэтому, естественно, мы чтим их память и выступаем жестко против такого оболванивания людей, когда просто заливают этих двух великих людей грязью несправедливо. Как будто бы был какой-то возможен другой путь. Был другой путь — остаться аграрной страной и стать чьей-то колонией. Вот все, выбор-то узок на самом деле. Ну хорошо, а цена человеческих жизней вас не смущает? Ну, а какая была бы цена, если бы Германия захватила Россию? Дело в том, что сталинские репрессии начались задолго до начала Второй мировой войны. Все называют 1937 год. Но по свидетельству современников, которые были простыми людьми в то время, они ничего вообще не заметили, что в стране что-то происходило. Цифры называются, какие репрессированы, что расстреляно 800 тысяч человек, да? Это более-менее реальные. Конечно, говорят и 20 миллионов, кто-то говорит, да? Но посмотрим, 800 тысяч, почти 300 миллионов населения страны. Ну, знаете, у нас сейчас, по-моему, гибнет больше, у нас по миллиону в год сейчас умирает. То есть цена... Почему-то считают, что при капитализме это само собой разумеется, что там от наркомании, от преступности, там еще от чего-то. А вот тут вот кто-то виноват, злой, всех убивал. Но это не совсем ведь правда. И еще одно из свидетельств, непосредственно знакомый человек, который просто рассказал, как у него репрессировали отца. То есть по подложному, по обвинению оказалось, что его милиционер, который этим занимался, был белогвардейцем, который присвоил себе чужие документы. То есть вредительство оно было. И это не единичный случай, достаточно много. И вот его отец, он уже и рассказывал, когда он был на Колыме, что там действительно враги сидели, которые только и мечтали отомстить стране там, за какие-то свои обиды и прочее, которые их личные амбиции были выше, чем Родина. Скажите, давно ли у вас длится конфликт с Ковалевым? Ну, в общем, в 2008 году, когда я первый раз сюда приезжал, при встрече с Ковалевым, я ему задал вопрос, не снятся ли ему ребята, погибшие в Чечне. Ну, чем он был, этот вопрос у меня вызван? Потому что свидетельство есть солдат, которые слышали по рации, как он призывал сдаться. Причем те, кто сдались, домой не вернулись. Вот. Вопрос я ему задал. Он очень сильно занервничал. И директор музея Шмыров и его сын подскочили ко мне как хулигану какому-то, схватили за руки. Поэтому произошла драка. Вот. Милицию вызвали. Милиция увидела, что здесь никаких с нашей стороны-то криминала не было. Мы на них не кидались кулаками. Вот конфликт такого рода. Но он имел продолжение потом, нет? На одной из дискуссий тоже ему задавали вопросы. И та же самая реакция. Нервы, женщины, которые вот вокруг него подбегают, начинают психовать. Ну, нетерпимость чувствуется, вроде говорит о свободе совести, мысли человека, а нетерпимость у самого очень значительная. Хорошо,
Я могу попросить ваших коллег представиться, чтобы знали? Или вы представьте их? Евгений Ермолаев, пресс-секретарь Ленинского коммунистического союза молодежи. И Василий Мальгинов, помощник секретаря по пропаганде и агитации комсомола. В 2012 году Министерство культуры Пермского края значительно сократило бюджет пилорамы. Появились слухи, что эта пилорама последняя, и в следующем году она уже не состоится. Может, именно поэтому организаторы решили провести аукцион во время церемонии закрытия форума. С чего начнем? Значит, смотрите, давайте сделаем такое простое правило. Мы стартуем с минимальной отметочки и имейте совесть. И делаем шаг, один шаг. Вот в размере этой же самой минимальной отметки, 50 рублей. Вот с этой отметки мы стартуем, 50 рублей за это все. Шаг 50 рублей, шаг поднятой рукой, окей? Давайте, поехали. Я уже вижу 100, да? 100, отлично. 100 рублей. За один большой лот под названием «Большая пилорама». 150. Отлично. 200 рублей. 250. 300. 350. 400. Так, 500. 550. 600. 2000. 4. 8. 9000. 18. 20. Так. 28, да? 28. Хорошо. Ну еще чуть-чуть. 29. 29? 30 тысяч рублей! Зовут, простите. Ольга, я вами горжусь. Ну что, дорогие друзья, очень большая пилорама, большая, щедрая и не последняя пилорама на кону. 30 тысяч раз. 30 тысяч два. 30 тысяч три. Ура! Виктор Александрович Шмыров, я попрошу вас подняться на сцену и принять собранные вашими поклонниками честные деньги. Аплодисменты! Дорогие друзья, спасибо за этот аукцион. И я думаю, что мы будем продолжать сбор средств, потому что, как кто-то из чиновников как-то тут сказал, если форум гражданский, пусть граждане деньги-то и собирают. Вот граждане деньги собирают на гражданский форум. Процесс начался. Ну и еще. Спасибо. Пилорама, да, слухи о преждевременной кончине пилорамы сильно преувеличены. Более того, пилорама растет. Спасибо вам, друзья, за то, что вы были сегодня здесь, вчера и сегодня. Я вам обещал, что погода будет еще пилорамнее. Я исполнил свое обещание. Поэтому давайте, я с вами прощаюсь до следующего года. Пилорама в этом году, к сожалению, закрывается. И сейчас гала-концерт. Спасибо вам. До свидания. Второй день форума подошел к концу. Небо нахмурилось, словно негодуя на гостей, не желающих разъезжаться по домам. Я и сам ощущал усталость от этих 2 дней, насыщенных событиями. Но перед отъездом я заметил компанию исторических реконструкторов и решил задержаться, чтобы задать им всего несколько вопросов. Зачем и с какой целью они приехали сюда? Чем занимаются и почему надевают форму НКВД? Представились они следующими именами: Ирина, Елена и Марк. Марк, дай капот, пожалуйста. Находимся мы на пилораме 2012. Вот, приехали мы сюда, в общем-то, отдохнуть,
в обычной жизни у нас компания, мы занимаемся туристическим бизнесом, сплавы по рекам Урала. Форму мы одеваем второй год, и этому, в общем-то, есть несколько причин. С одной стороны, все вот эти вот усиленно навязывающиеся в последнее время мнения, что в Советском Союзе все было плохо, вот, и что с этим надо в корне порвать и строить там какие-то новые там капиталистические жизнь по каким-то там новым канонам. В общем, я считаю, что это крайне неправильно. Вот, нужно взять все самое лучшее, что было в нашей великой стране. Вот, собственно, в связи с этим эту форму мы и носим, с одной стороны. С другой стороны, здесь на пилораме широко представлен, ну, в музее вы, скорее всего, побывали, и то есть видели, что все, где жили зэки, как они питались, значит, все это представлено достаточно широко и хорошо. Вот, но НКВД, форма, значит, она, в общем-то, неотъемлемая часть этого места, да, этого музея. И вот с этой стороны здесь крайне мало информации. В общем-то, ее совсем нет. То есть вот, с другой стороны, вот одевание этой формы, ношение ее здесь, это такой момент показать, что это, в общем-то, неотъемлемая часть этого места. Я смотрел на этих людей и гадал, а доводилось ли им читать что-то у Солженицына или Шаламова? Вряд ли. Мы условились встретиться снова на следующей пилораме. Но через год я застал здесь лишь Татьяну Курсину, директора музея, в сопровождении журналистов и общественных деятелей. Мы с вами у лагерной тюрьмы. Это практически еще один артефакт. Это здание эпохи ГУЛАГа, сохранившееся, ну вот, что называется, в натуральную величину и со всеми его особенностями. Пройдемте. Вот тут я бы хотела сказать, знаете, о чем? В последнее время, последний год особенно, на нас очень рьяно нападает «Суть времени». Организация, которая руководится господином Кургиняном. И в прошлом году они начали целую кампанию против Перм-36, обвиняя нас в том, что мы фальсифицируем историю. И говорят о том, что за бюджетные деньги Перм-36 увековечивает память жертв не политических заключенных, не жертв ГУЛАГа, а криминального элемента и пособников фашистов. На самом деле больше 40% в этом лагере были политические. Специально 3 политических лагеря было создано Андроповым 35, 36, 37. Так вот, эти 3 лагеря создавались Андроповым как политические лагеря. Но, повторяю, чистых политических нигде не было. Обязательно уголовный элемент присутствовал. Самое обидное, что то, что пишет «Суть времени» в последнее время и другая красно-коричневая публика, это как-то влияет, видимо, на современных политиков. Вы можете представить себе, как легко нам живется, если иметь в виду, что всю первую половину прошлого года нас проверяла контрольно-счетная палата. После этого мы только провели пилораму, и нас пришел проверять ОБЭП. После этого с августа всю осень и зиму нас проверяет прокуратура. Повод. Пермские коммунисты, «Суть времени», написали письмо президенту и генеральному прокурору по поводу Перм-36. Нас проверили к Новому году, успокоились. И сейчас вновь отправлено письмо президенту, генпрокурору по поводу Перм-36. И работать на самом деле, по сути, получается некогда, потому что постоянно нужно сопровождать проверяющих. Господа, мы находимся рядом с объектом, который
являлся лагерной пилорамой. Это место уже легендарное, оно дало имя международному гражданскому фестивалю, проходящему здесь с 2005 года. Фестивалю, на который собираются не только жители края, граждане России, граждане мира. К сожалению, в этом году пилорама впервые не состоится в силу ряда причин. За 2 недели до форума нас поставили в известность о том, что финансирование урезано в 2 раза. Поэтому Общественный совет принял решение об отмене пилорамы в связи с секвестром бюджета. А какая мотивация региональной власти собрать это 2,5 недели? Мне кажется, что в связи с возросшей активностью гражданской в стране региональным руководителям региона показалось, что это тоже, наверное, опасное место. Вся власть новая. За редким исключением, это совершенно новые люди из другого региона. Прежний губернатор прекрасно знал эту пилораму. Он стоял со своим сыном и смотрел концерт Шевчука под проливным дождем. Он прекрасно понимал, что здесь нет никаких провокаций, если суть времени не появится. Что здесь идет серьезный разговор, но никто не собирается устраивать баррикады. Новое руководство в советниках имеет людей, наверное, трусливых, наверное, некомпетентных. Если бы не было пилорамы, руководству края надо было бы ее придумать. Руководству края надо было бы ее придумать. Для того, чтобы бывать здесь, без звезд на погонах, без чиновных мундиров, и встречаться с гражданами региона. Я думаю, что вот таким образом. Это, по-моему, и вот если я чувствую какую-то свою вину, я не сумела объяснить, что это очень полезная история. Скажите, Татьяна Георгиевна, а вот вы говорили о сути времени. Как вы считаете, насколько они сыграли роль в том, что пилорама в этом году в том виде, в котором мы привыкли, не случилось? Нам ставят вину, что мы с ними не состязаемся в аргументах. Ну, только потому, что у них аргументов нет. У них есть эмоция и нежелание иметь этот музей, который все фальсифицирует, этих людей, которые здесь собираются. Как это влияет на руководство региона? Ну, не могу знать. Я слишком уважаю руководство региона для того, чтобы подозреть, что такие пустые люди, не знающие истории и не желающие ее знать, что они каким-то образом имеют, не знаю, что к ним прислушиваются, например. Это как-то уж совсем убого. Ну что, welcome, пилорама 2014. Спасибо. Но пилорама так и не состоялась. А через год Пермский Минкульт, используя административный ресурс, превратил общественный музей в госучреждение, уволив Татьяну Курсину с поста директора. В СМИ была организована кампания по дискредитации ее деятельности и инициирована серия арбитражных исков. Между тем, новое руководство музея, поменяв экспозиционную политику, сухо излагает исторические факты времен ГУЛАГа и политических репрессий, в стремлении обелить и даже оправдать столь трагический период в истории России. Пришла молодежь, естественно, пришли наши доблестные комсомольцы, которые у нас являются сейчас опорной силой. А еще хочется сказать, что все зависит от нас. И наше будущее, прежде всего, в наших руках. Посмотрите, с каким подъемом как раз во времена, когда во главе нашего государства стоял Иосиф Виссарионович Сталин, с каким подъемом молодежь шла на трудовые, на боевые подвиги. Почему же сейчас молодежь
видит подвиг только в том, сколько выжрать пива, где урвать побольше денег, купить покруче иномарку и женить на себе дочку олигарха. И это что? Это достойно? А дальше что? Это достижение. И получается так, как сказал Горький, а вы на земле проживете, как черви слепые живут. Ни сказок о вас не расскажут, ни песен о вас не споют. Так неужели же, дорогие товарищи, дорогие друзья, особенно те, кто молод, неужели же мы должны быть червями? У нас есть мозги, у нас есть руки, у нас под нами великая страна, которую нам после 20-летнего произвола восстанавливать, возрождать, чтобы она была такой же прекрасной и великой, чтобы весь мир по-хорошему завидовал нам, чтобы наши ракеты неслись в космос, чтобы наши заводы работали, чтобы квартиры строились и отдавались людям, чтобы люди жили, рожали детей, чтобы они стремились в будущее, хотели что-то открывать, завоевывать, извините, не дочку олигарха, а новое пространство, чтобы наука у нас расцветала. Все в наших руках.